Александр Сергеевич Пушкин. Бородинская годовщина. Великий день Бородина мы братской тризной поминая твердили. Шли же племена, бедой России угрожая. Не вся ли Европа тут была? А чья звезда ее вела? Но встали мы пятою твердой и грудью приняли напор племен, послушных воле гордой, и равен был неравный спор. И что ж, свой бедственный побег кичась они забыли ныне, забыли русский штык и снег, погребший славу их в пустыне. Знакомый пир манит их вновь, хмельна для них славянов кровь, да тяжко будет им похмелье. Но долог будет сон гостей на тесном, хладном новоселье под злаком северных полей. Ступайте ж к нам, вас Русь зовет, но знайте, прошенные гости, уж Польша вас не поведет, через ее шагнете кости. Сбылось. И в день Бородина вновь наши вторглись, знамена в проломы падши, вновь Варшавы, и Польша, как бегущий полк, во прах бросает стяг кровавый, и бунт раздавленный умолк. В бареньях падший невредим. Врагов мы в прахе не топтали. Мы не напомним ныне им о том, что старые скрижали хранят в преданиях немых. Мы не сожжем Варшавы их. Они, народные немезиды, не узрят гневного лица и не услышат песни обиды от лиры русского певца. Но вы, мутители палат, легкоязычные витии, вы, черни, бедственный набат, клеветники, враги России! Что взяли вы? Еще ли рос больной расслабленный колосс? Еще ли северная слава, пустая притча, лживый сон? Скажите, скоро ли нам Варшава подпишет гордый свой закон? Куда двинем строй твердынь? За Буг, до Ворскла, до Лимана? За кем останется Волынь? За кем наследие Богдана? Признав мятежные права, от нас отторгнется ли Литва? Наш Киев, дряхлый, златоглавый, сей пращур русских городов, сроднит ли с буйной Варшавой святыню всех своих гробов? Ваш бурный шум и хриплый крик смутили русского владыку? Скажите, кто головой поник? Кому венец, мечу или крику? Сильна ли Русь? Война. И мор, и бунт, и внешних бурь напор ее беснуясь потрясали. Смотрите ж, все ж стоит она, а в круг ее волненья пали, и Польше участь решена. Победа! Сердцу сладкий час! Россия, встань и возвышайся! Греми восторгов общий глаз! Но тише, тише раздавайся вокруг одра, где он лежит, могучий мститель злых обид, пред то, кто покорил вершины Тавра, пред кем склонилась Еревань, кому суворовского лавра венок сплела тройная брань. Восстав из гроба своего, Суворов видит плен Варшавы. Вострепетала тень его от блеска им начатой славы. Благословляет он, герой, твои страдания, твой покой, твоих сподвижников отвагу и тень триумфа твоего, и с ней летящего за Прагу молодого внука своего.